Всем привет! Сегодня делаем бабушкин квадрат «Ромашка». Начинаем с магического кольца. Оборачиваем нить вокруг 2 пальцев, переворачиваем руку, захватываем ниточку и делаем 3 воздушные петли. После этого делаем 11 столбиков с накидом в магическое кольцо. Столбик с накидом делается так. Накид, достаем нить, проводим через 2 петли и еще раз через 2 петли. И таких столбиков должно быть 11. После этого беремся за хвостик нити и затягиваем колечко. Покрепче так затянули. И сейчас вставляем крючок в вершину первого столбика с накидом. Вот здесь она. То есть справа от этого столбика цепочка из воздушных петель, которую сделали в самом начале. Вставляем крючок в вершину столбика с накидом. Достаем нить второго цвета, у меня это белая. Захватываем ее крючком и проводим через все петельки. После этого подтягиваем и нить первого цвета, и нить второго цвета. Делаем одну воздушную петлю, захватив 2 ниточки вместе с хвостиком. После этого хвостик убираем и делаем еще 3 воздушные петли. Теперь сделаем 4 столбика с двойным накидом. Делаем двойной накид, вставляем крючок в ближайшую петельку, захватываем нить, проводим нить через 2 петли на крючке, еще через 2 петли и еще через 2. И делаем еще такие столбики, чтобы в общей сложности было 4, все в одну петлю. Вот у нас получилось в самой крайней эта цепочка из воздушных петель и рядом с ней 4 столбика с двойным накидом. Вытаскиваем крючок, вставляем его в вершину первого столбика с двойным накидом и продеваем снова ту петельку, из которой до этого вытаскивали крючок, и проводим одну петлю в другую. После этого делаем 2 воздушные петли. Первый лепесток ромашки готов. В соседнюю петельку будем делать 5 столбиков с двойным накидом. Двойной накид. Вставляем крючок в соседнюю петлю, достаем нить. Проводим нить через 2 петли, еще через 2 петли и еще через 2 петли. И повторяем. Второй столбик готов. Также делаем третий.
4 и 5. После этого вытаскиваем крючок из петельки, вставляем его в вершину первого из 5 столбиков, снова вставляем в петельку, из которой вытащили ранее, и эту петельку проводим. Получился второй лепесток ромашки. Делаем 2 воздушные петли. И так далее. Повторяем по кругу. В каждом лепестке ромашки будет по 5 столбиков с двойным накидом. И между ними по 2 воздушные петли. Первый столбик. Второй столбик с двойным накидом. Третий столбик с двойным накидом. Четвертый столбик. И 5 столбик. Теперь вытаскиваем крючок из петельки, вставляем в вершину первого столбика с двойным накидом, продеваем один и другой и получаем новый лепесток ромашки. 2 воздушные петли и приступаем к следующему лепестку. И так по кругу повторяем. Здесь делаю предпоследний лепесток ромашки. Две воздушные петли и по счету 12 лепесток ромашки. Первый столбик с двойным накидом, второй, третий, четвертый, пятый, вынимаем крючок, вставляем в вершину первого столбика, снова в петельку и продеваем эту петельку две воздушные петли и сейчас делаем соединительный столбик. Вот здесь находим петельку, куда крючок ставить. Захватываем нить и проводим в петлю на крючке. После этого делаем завершающую воздушную петлю, вытягиваем нить и отрезаем. Очень важно, чтобы в ромашке было именно 12 лепестков, так что внимательно посмотрите этот момент. Теперь повернем на изнаночную сторону. Здесь нужно подтянуть желтенькую нить, белую нить, а потом берем желтую и белую нить и делаем двойной узелок. После этого можно отрезать желтую нить и спрятать кончики. Теперь берем нить нового цвета, между любых двух лепестков засовываем крючок, достаем нить, соединяем кончик нити и основную нить и делаем одну воздушную петлю. После этого убираем хвостик нити и делаем еще 2 воздушные петли. 1, 2. Теперь туда же делаем 2 столбика с одним накидом. Накид, достаем крючком нить, проводим нить через 2 петли и через 2 петли. И еще раз так. После этого делаем одну воздушную петлю и переходим к следующей части.
Сюда делаем 3 столбика с одним накидом. Второй столбик и третий столбик. Снова делаем одну воздушную петлю и переходим к следующей секции. Сюда тоже делаем 3 столбика с одним накидом. Итого у нас получилось 3 секции. Сейчас будем делать угловую секцию. Делаем одну воздушную петлю, в соседнюю 3 столбика с одним накидом. После этого делаем 2 воздушные петли. Это как раз будет на угол приходиться. И туда же делаем еще 3 столбика с одним накидом. Второй, третий. Вот уголок сделали. Делаем вторую сторону квадрата. 1 воздушная петля, 3 столбика с одним накидом. Снова 1 воздушная петля. И далее 3 столбика с одним накидом. Мы почти закончили вторую сторону. Снова переходим к уголку. 1 воздушная петля, 3 столбика с одним накидом. Потом 2 воздушные петли на уголок. И туда же еще 3 столбика с одним накидом. Теперь перейдем к третьей стороне. 1 воздушная петля, 3 столбика с накидом. И так продолжаем до конца квадрата. Здесь я уже почти закончила четвертую сторону квадрата. Осталось только закончить уголок. Туда же, где мы начинали вязать синим цветом, туда же делаем 3 столбика с одним накидом. И 2 воздушные петли на уголок. 1, 2. После этого будем делать соединительный столбик. Соединительный столбик делаем в вершину первого столбика с накидом. Начинаем следующий ряд. Делаем 3 воздушные петли и еще 1 воздушную петлю. Далее делаем 3 столбика с одним накидом. Одну воздушную петлю и снова 3 столбика с накидом. И так до конца стороны, до угла квадрата. В угол квадрата делаем, как и в предыдущем ряду, 3 столбика с накидом.
2 воздушные петли и еще раз туда же 3 столбика с одним накидом. После этого делаем 1 воздушную петлю и в следующую 3 столбика с одним накидом. И так по аналогии дальше. Здесь я уже заканчиваю 4-ю сторону квадрата. Теперь в уголок квадрата сделаем 3 столбика с накидом. Первый, второй, третий. Далее, как обычно, 2 воздушные петли. И туда же на этот раз 2 столбика с накидом, потому что третий, он вот представлен как цепочка из воздушных петель, которую мы раньше делали. После этого, чтобы сделать соединительный столбик, нужно отсчитать с самого начала вот этой цепочки с воздушными петлями 3-ю петельку. 4-я петля остается свободной, а то, что 5-я по счету, это уже вершина столбика с накидом. Так что мы в 3-ю вставляем крючок, достаем нить, делаем соединительный столбик. После этого делаем воздушную петлю и отрезаем нить. Бабушкин квадрат с ромашкой готов. Из него получится и чудесный плед, и наволочка на подушку, и сумка. Желаю всем творческих успехов!